в Украине, привет от Полонского. Мы находимся в Киеве, это бывшая арка дружбы народов. Сейчас арка, по-моему, свободы украинского народа. Да, и в ней сносят сейчас бывшую скульптурную композицию Переяславская рада. Переяславская рада, вы видите, прекрасно, да, то есть э... начал работать отбойный молоточек. И это все дело сносит. Когда-то здесь еще я записал видео, видео вот за этими вот обгонами. Вот сзади за мной. Там еще была скульптурная такая композиция в виде двух рабочих, братских таких русского и украинского. Ну, вы сами прекрасно понимаете, какой образ да, особенно после Одессы, после того, что эти бандиты делали в Харькове, в Буче и так далее. Что перечислять долго надо. Вот, так что о братстве речь больше не идет. Ну, а мы видите сейчас наблюдаем снос вот этого Совкового памятника лживого от начала до конца вся вот эта история изолганная переославской Рады. кстати где-то на россии должен быть документ вот по этой переославской раде они никому не показывают а почему Ну, тут два варианта либо документа нет от слова вообще да либо на переославской раде было что-то совсем не то что они описывают что скорее всего что никто никакого ни под какую руку царя не хотел. И все это казалось ложью от начала до конца, как и вся российская история. От начала до конца одна большая ложь. Вот. Так что на настоящий момент имеем Снос вот этого вот э, скульптурной группы, оставшейся здесь, потом здесь облагородится и поставят нормальные памятники нормальным, реальным историческим событиям, имеющим отношение к Украине, а не лживой советской совковой истории. Интересно сказать, что вот по этой арке тоже были голоса ее спилить, но пока что по ней решение вроде бы как бы не принято, ее переименовали. И, собственно говоря, забили на ее, как говорится, совковое происхождение. Она вроде бы как остается. Ну, по крайней мере, э, по ситуации на сейчас. Считается, что она является все-таки туристическим объектом, привлекающим. А совковые памятники нет. Вот единственное, что сделали с ней, это вот видите, трещину. Когда-то была арка дружбы народов. Ну, трещину дала дружба народов. Да, больше ее нет. Нет, никакой с российским народом Дружбы. Посмотрите. Сносится это дело. Потом будет конкурс художественный. И сюда привезут нормальный памятник, не имеющий отношения к этому сукодрочерству и к выдуманной, лживой насквозь советской истории. Все будет Украина.